انا بعمل هذا تحشم تعمل فتحه مجبور تعمل فتحه. انا بشوف. Всем доброе утро. У нас 20 минут 9. Я немножечко приболела. У меня такой голос, так что не обращайте внимания. Болит горло очень. Буквально вот позавчера так вот со мной что-то произошло, и мне начало резко болеть горло. Вчера, поэтому, в принципе, ничего не снимала эти 2 дня. Вчера ездили, покупали люстры. Люстры самые такие аккуратненькие, без всяких разных там, знаете, самые такие простые, чтобы нам было очень важно, чтобы у нас был хороший свет дома. Особенно вот на кухне. Вот эти люстры абсолютно не дают никакого света. Мне очень темная кухня получается. И это очень неудобно. Несмотря на то, что у меня есть здесь дверь большая. Не, ну в принципе днем здесь хорошо, светло. Но ночью не очень. Ночью как бы мне плохо видно, и утром, тем более сейчас скоро у нас будут переводить время, и утром, когда я буду просыпаться, то будет еще темно, или наоборот будет светло, я не знаю. Короче, купили люстры. Люстры купили 3 в салон, 2 в коридор и 2 купили на кухню. Комнаты подождут. Комнаты потом будут у нас в дальнейшем. Вот. Что еще? Сегодня должны прийти рабочие и начать делать гипс на нашем камине. Вчера уже пришел рабочий. Белка, привет, сейчас я буду убирать здесь. Белье нужно снять. Привезли уже гипс, вот эти вот листы гипсовые. Вот, привез уже все, что нужно. И муж сказал, вроде в районе с 12 до 2 должны прийти рабочие и начнут работать. Вот такие вот новости. А кто ободрал вот этот кусок обоев? Я понимаю, что мы хотим что-то с этой стенкой делать. Наверное, скорее всего, мы будем ее делать тут камень натуральный, который мы будем обкладывать наш камин. Вот, муж хочет сделать эту стенку, то есть убрать вот это, или можно даже на это, я не знаю. Но я не знаю, кто это ободрал. Точно не я, не знаю, может, дети, да навряд ли, нет. Вот такие вот дела. Так, в 11 часов у меня работа. Вот, так что сейчас, как всегда, буду приводить дом в порядок. В принципе, у меня так нормально. Это я не буду трогать, пускай это так и стоит. Единственное, что мне надо, заправить постель. Здесь у меня есть немного посуды. Мы позавтракали утром. Я вместе с пацанами тоже позавтракала. И, наверное, сделаю себе кофе. Клиентка вообще-то придет в 11 часов, так что у меня есть время. Без полы здесь нужно, да, помыть вот от Беллы, потому что Белла у нас тут пачкает постоянно все своими лапками. И собрать белье. Рабочий у нас отлучился на перерыв. Сейчас время 1:20. Я готовлю обед, тоже поработала. Пообщалась с своей клиенткой, русская девушка. У меня было вот такое вот сооружение. У нас сейчас уже проявляется. Вот такая вот красота. Застелила диван вот эту сторону, потому что как будто эта сторона ближе к действиям работы. Вот, но надо было, конечно, сделать это раньше. Я что-то, не знаю, не сообразила. Ну, в принципе, нету много мусора, так, немножечко. Нету вот именно пыли. И, наверное, надо еще тоже там лучше всего застелить это и все. Я готовлю обед. Сейчас прислали сообщения учителя наши классные, что сегодня у них школа до 2. Поэтому я готовлю обед в попыхах и поеду за пацанами. Где-то так, без 10:02 выйду, без 5:02. Вот, и поеду за пацанами сегодня пораньше. Приехала в школу за пацанами, свекровь у нас дома осталась, позвала ее, она сидит там, охраняет рабочего. А я приехала быстренько за пацанами. И, кстати, вот очень хорошо, что сегодня они заканчивают пораньше и в одно время. А то мне пришлось 2 раза мотаться за ними. Сначала за одним, а потом за вторым.
Ребятушки, у нас 8 часов вечера, я только что закончила мыть полы. Тут, конечно, было что-то невероятное. Но ничего, вроде все вымыла, добавила воду, уксус. Я, по-моему, уже говорила в этом лайфхаке. Добавила воду, уксус, и вот вроде нету белых разливов. Ну, если что, завтра еще повторю. Вот такая вот штука у нас, построение такое, конструкция такая получилась. Это гипс, он розовый, потому что он, как сказать, противовозгорной. Вот такой вот гипс, противовозгорной, специальный. Естественно, трубу обмотали тоже каким-то специальным, таким вот, не знаю, как одеяло, вата на вату, очень похоже, специальным. Сделали отверстие здесь, потому что здесь нужно поставить будет решеточку. Вот такие вот дела. Что-то у нас там на полу ползет. Ладно, полы-то я помыла, а посуда меня еще ждет. Мы только что поужинали, потому что я работала, и муж не ужинал без нас. Он тоже ждал, пока молодой человек закончит свою работу. Вот, поэтому уже поужинали поздно. У нас сегодня был поздно. Что это ползет? Ой, это какой-то солдатик-акробатик. Люстры не повесили сегодня, завтра будут вешать, наверное. Все, и теперь, я так понимаю, нам только остается купить камень и доделывать наш камин, и все. А пока вот так. И теперь я не могу вернуть свои шторы. И муж мне всегда говорил: уберите шторы, они мне не нравятся, уберите шторы. Я говорю: ну ладно, лучше, чем ничего, пока нового нету варианта, пускай они повисят, те, которые я купила в том году. Вот, но теперь я не смогу вернуть, потому что гипс как раз закрыл то место, где у меня вот эта висела ножка для, ну, подставочка вот эта для палки, где вешаются шторы. Поэтому на это окно я уже не смогу шторки вернуть. Ну, а здесь вот пока висят. Хотя мужу не нравится. И завтра очень надеюсь, что у нас уже будут красивые люстры. Ну как, не красивые, но, по крайней мере, люстры. Нормальные. Главное, чтобы свет давали хорошо. И не было вот этих вот лампочек. Они меня очень-очень раздражают. Так что, надеюсь, завтра нам все сделают. Я кашляю. У меня такой сухой кашель, очень неприятный. Так что, не знаю, надо, наверное, идти к доктору, пускай выписывает мне какое-то лекарство, чтобы не запускать все это дело, вот, а как бы прекратить вот эту болячку, прям, ну, знаете, чтобы она не развивалась. Вот, так что, ну, только вот не знаю, когда мне идти к врачу, потому что времени категорически нету, не хватает. Работа у нас, как всегда, если мы что-то делаем, у нас что-то там, не знаю, то всегда все сразу. И получается очень-очень насыщенные дни, в которых нам просто, ну, катастрофически не хватает часов в сутках. Вот. Но это, знаете, как периодами бывает у нас. Ну ничего, все сделаю. Я, если честно, мне то холодно, то жарко. Такая какое-то непонятное состояние. Плюс и нам обещают на завтра дождь. А на севере страны уже говорят, что вчера был град. У нас ничего такого не было, у нас даже туч не было. У нас жара, градусов, наверное, ну 30 точно. Только, естественно, что ветерок такой прохладный. Вот этот ветерок как раз и делает такое неприятное ощущение. Но я уже говорила, когда дома жарко, потеешь, в машине выходишь, вот этот холодный ветер. Вот из-за него я, кстати, и простыла, и у меня начало болеть горло. И начался кашель сухой такой. Ну все, хватит болтать ерунду. Всем до встречи, всем пока.